вот такая. Не знаю, сколько вы там увидели, но... Не знаю, увидели это или нет, но я вон туда скинул ненужный хлам. Не нужно. Всё, скинул туда. И, кстати, не все. Не все скинул. Вон. Ну, если приглядитесь, меч-то можно увидеть каменный. Так, мне, значит, мне сейчас не нужна кожа вообще. Потому что железная броня. Она тащит. Оп. Оп. Опа. Короче, я вернусь, когда закончу все. Мне кажется, я сейчас буду заканчивать, потому что надоело ждать. Чуть-чуть осталось, конечно, но надоело мне уже ждать. Ладно, всем пока. С вами был Кот Про. Не забывайте подписываться, ставить лайки.